Да, добрый день, Надежда. Добрый Спасибо, день. что вы у нас сейчас в нашем замечательном клубе. И я думаю, что вы просто, ну, ощущаете такой семейный тот уют, да, да хорошо. Да. И, и готовы рассказать нам о ваших результатах, что случилось в вашей жизни, когда появился минеров. Да, я очень хотела поделиться своими результатами. Очень радушно тут меня встретили в клубе. Вот. И лично Людмила Николаевна, она всех так встречает. Вот. И значит, я познакомилась в декабре месяце с Минеролом. Мне посоветовали обратиться в этот органик клуб. И я Пришла на презентацию, послушала еще, пришла на презентацию. В общем, очень интересная каждая презентация. Людмила Николаевна приглашает всегда очень интересных лекторов, которые о здоровье много рассказывают. И я, у меня была проблема, сейчас уже нет, потому что я начала пить минерал с декабря, и через три недели я уже почувствовала эффект. У меня после операции на позвоночнике был диагноз парестопы, и я в последнее время не могла наступить на ногу. Мне ногу распирала и болела, и я стала принимать. И в декабре три недели я попринимала, а потом говорю, что, слушайте, у меня ж нога не болит. Я даже не поняла сначала, что она перестала болеть. И вот до сих пор, слава Богу, у меня все хорошо. И сейчас я рекомендую уже многим людям. Многие люди тоже пришли сюда, начали пользоваться. И получили свои результаты каждый. Ага, например, какой? А, например, особенно яркий Особенно яркий результат. У меня моя родственница, которая была в больнице, лежала на диализе. Вот, почки... Это очень серьезный такой диагноз. И она еще довольно молодая, интересная женщина. И э, э, была в коляске. Э, когда она стала принимать, я ее привела сюда на презентацию. Ее привел муж. Они вместе послушали. Мы подошли к Людмиле Николаевне. Она посоветовала, как ей принимать минеру, И она начала принимать. Принимала она всего 4 дня через четыре дня, это был выходной день, она пошла с детьми на зоопарк и проходила целый день на своих ногах. И говорит мне, что большое тебе спасибо, потому что у меня появилась энергия, и она пошла и рассказала в больнице своим подругам по несчастью. Вот. И кто услышал, тот начал принимать и получать тоже свои результаты. Она продолжает пить? Например? Да, она mm -hmm. продолжает пить, ходит mm -hmm. по средам здесь на лекции, на да. лекции, mm -hmm. да, и она очень довольна, mm -hmm. и всем тоже рассказывает, делится. Mm -hmm. Mm -hmm. Спасибо, спасибо, mm -hmm. Надя, да, очень, пожалуйста. очень важные такие важные результаты.